Так, ну что, сегодня Bentley Continental GT Cabrio. Вот такой красавчик. Значит, причина обращения: посторонний стук именно в области рулевой колонки. То есть даже если двигатель заглушить, вот он стучок, вот такой вот он, и он прямо находится, такое ощущение, что здесь рядышком. Сейчас покажу, с чем это связано. Несмотря на то, что звук мы слышим в салоне, источник звука у нас находится в рулевом механизме, он находится сразу же возле моторного щита и практически сразу переходит в рулевую колонку, поэтому так отчетливо слышно его в салоне. На самом же деле это радиальный люфт зубчатой рейки в корпусе рулевого механизма, вот здесь. На углы установки колес не влияет, на безопасность движения не влияет. В шарнирах тяг люфта нет, в шарнирах наконечников люфта нет. Давай покажем. Вот он, этот звук. Чуть менее отчетливо слышен в салоне, однако кажется, что прямо находится в салоне. Но проблема гораздо глубже. Так вот. Для того, чтобы здесь заменить рейку, это очень надо постараться. Это очень муторное занятие.